И, конечно же, я не могла обойти стороной кафе при этой старинной японской арт-галерее, тем более, что две вещи, которые меня в нем просто поразили и на чем я залипла, это первые коврики, которые были постелены вдоль всего кафе. Они меня просто сводили с ума. И зеркало. Но теперь я знаю, куда девать после этого зеркала детские маленькие игрушки, которые у нас копились целыми коробами дома, либо выкидывались. Пожалуйста, бизнес-план. Украшения для зеркал. Наслаждайтесь. Нам с дома с валяющимися кучей грудой игрушек мелких. Мы сделаем дома антикварное зеркало и продадим его в японский магазин. Дверь к туалету, дорогу, вернее, очень впечатлила старинными ковриками. Им не жалко, интересно, что мы по ним ходим.